проводим с ними профилактические беседы и пытаемся с ними работать. У нас был случай, это было два года назад, когда девочка жила в селе, в районе у нас. От соседей нам поступила информация о том, что а, ну, как бы девочка хорошая, учится, все нормально, как бы условия жилья были очень плохие, я вам скажу, очень плохие. Одна как бы, дома в селе обычно. Котынка, там все ужасно, там полностью была антисанитария и с папами, и с мамой. При этом папа заставлял, папа постоянно находился в состоянии алкогольного И не постоянно ее убежал, постоянно ее оскорблял. И мы на папу составили, мы и на папу, на маму или на папу, я же не помню, составили административный протокол в семье поставили его на учет, а девочку мы изъяли из семьи и поместили в центр, потому что как бы, девочка была, ну, она была способна, она хотела учиться, она хотела развиваться. И как бы, в тех условиях, в которых она жила, она не могла уже находиться, ну, и мы не могли этого позволить, чтобы в, в центре она отучилась, она закончила 10 классов, и ну, дальнейшую судьбу я ее не знаю. Поэтому как вы к людям относитесь, так и они к вам относятся. Это вы, может, поймете потом уже со временем.